Привет, друзья! Я нахожусь в аэропорту Сан-Франциско, и я начинаю свои американские покатушки 2023 года. Задача номер один сейчас забрать мой мотоцикл. Для этого я должен поехать на метро, встретиться со своим другом Гариком. Он поедет со мной, но на машине. Мы доедем до чувака, который сдаст мне в аренду мотоцикл. Это будет BMW R1200 RT 2007 года. Старенький, воздушный, вот прям вот настоящий, тот, на котором я и хотел всегда попробовать проехать. И мы поедем вдоль океана, поедем в Орегон, в Неваду и так далее, и так далее. Это будет очень круто. Фу, ну что, погнали забирать мотоцикл. Сел в метро. Нужно доехать до станции Лафайет. Там встречусь с Гариком. Он на тачке меня подвезет до чувака, у которого возьму мотик. И мое мотоприключение по Америке начнется. Так вот выглядит вагон метро. Он сейчас пустой, потому что еду от конечной станции. Ехать мне примерно час в метро. Доехал до станции Лафайет. Гарик где-то меня тут у турникетов ждет, встречает. Осталось его найти. У каких турникетов он стоит, интересно. У этих турникетов его нет. О! Гарик стоит, меня встречает у турникетов. Ну что, готов к путешествию? Йоу! Держи, кстати, сразу отдам тебе, спасибо. Начинается путешествие. Да? Сейчас пойдем поедим, я там заказал уже просто взять. А, мы кушать сейчас мы будем? можем с собой взять. Оно в такой будет упаковке. Можешь с собой взять? А можно поесть? Оно быстро ведь сейчас, да, заедем в этот даунтаун. 2 минуты и заберем, сядем за стол, съедим и пофигачим. Вот это сервис. Вообще, сервис доставки. Круто. Гарик заказал тут что-то. Даже не знаю, что это. Что это? Роллы? Это такая селмон самбо называется. Это как буррито, но суши, но как буррито такого размера. О, прикольно. Так оно выглядит. Лосось внутри всякие. Прикольно. Зелененькие штучки. Меня там часто просят под видео в комментариях говорить, сколько это все стоит. Вот это 17 баксов. 17 долларов на двоих. Не, На одного 17 долларов. Она такая. С налогами? Наверное, да. Да. Сейчас попробуем. Вот с такой вот водорослью. Как суша такая. На анаболиках такая. Да, Суша на анаболиках. стероидах. На стероидах, да. Суша на стероидах. Ну такая. Вкусно. Ну что, мотоцикл я получил. Вот такой вот офигенный. Нет, не этот, а вот этот вот. Вот он. Вот он. Вот он, РТ. Вот на нем я сейчас поеду. Едем мы на побережье Тихого океана сейчас. Вот у чувака вот у этого арендовал. У него там еще гусь стоит, еще там какие-то мотики. Гарик едет на своей Акуре. Да. Все, готовы практически. Да, сейчас поедем. Так, ну чего, мы готовы ехать. Все, наше приключение начинается. Ты учти, все записывается, все, что ты говоришь, практически, когда камера у меня включена. Ну все, погнали. Ой, Леха, как ты там поедешь сейчас? Ветер в харю, я харю. Именно. Все, мы едем в приключения. Еее! Машем! Симпатичные пейзажики, Калифорния. Классно. Едем сейчас в долину Напа. Там выращивают виноград и делают вино. Вокруг виноградники. Я говорю, хороший вид будет. Да, вид отличный, да, ты говорил, обещал его. Да, красиво, да, виноградники вокруг. И тут делают калифорнийское вино. Какой-то запах тут. Понять не могу, чем пахнет. Горчица, наверное, цветет. Их здесь на полях сажают, чтобы... Что? Когда что-нибудь выращивали на поле, там в почве уже нет ни хрена, чтобы восстановить эти минералы, всякую хрень, там горчицу сажают. Да.
Либо еще вариант номер 2, Лех, это самое. Тут же ферма, говно коровье воняет. Вот знакомый запах. Нет, это не коровье говно, это что-то другое. Тогда, значит, горчица. По идее, через 26 миль мы уже до моря доедем. Вернее, до океана. Выйдем. Там, я думаю, уже не будет никаких вообще вот таких вот тянучек. Просто будем наваливать и кайфовать, да? Не, ну сейчас медленно ехали, перед нами ж чувак трейлер с лошадьми вез. Ну да. Ну, сейчас посмотрим, как быстро поедем. Да там затупливают люди. Какие-то старперы затупливают, зеленый свет тупят. Они думают, им нравится по правилу стоп, all way пересекать перекрестки, видимо. Тогда зеленый свет топорить-то не надо, можно Через ехать. четверть всё. Какие-то деревни. Сельская местность. Ага, прям деревня. А тут не будет, в принципе, больших городов, от слова совсем уже. Да, реально, такие кубики. Это же машина автоматом это все хавает, обрабатывает, выплевывает из себя и вот такое остается. Какашки, короче, комбайна. А осенью, когда вот Хэллоуин, из таких кубиков тут огромные лабиринты делают. Можно по ним ходить, там, короче, прикольно. Это Black Ангусы, или как они там называются? Ангусы. Тип коровы? Да. Хрен его знает. Был бы я фермером, я бы разбирался, а так хз. Теплички тут какие-то стоят. Вот непонятно, что там выращивают. Может, марихуану? Легко. Тут же разрешено выращивание марихуаны. Дело в том, что, оказывается, самый такой способ выращивания — это гидропоника. Это именно в теплицах там, с определенным этим самым влажностью и так далее. Тогда, говорят, трава через самая четверть забористая мили получается. поверните. Все, теперь валим к океану. Валим к океану, да. Мы валим к океану. К Тихому. Ну вот хоть чуть-чуть скорости добавили, сразу в кайф стало ехать. Прям веселее гораздо. Ну да. Ну это вот из-за этой хуйни она еле-еле двигалась. Ага. Такие просторы. А, это вот все раньше. А вон там вот слева облака видны над горами. Ну да, значит там. Все, это океан. Это океан, стопудово, ты угадал. Так же, как вчера над Сан-Франциско, над Голден Гейт мостом была тема. Не, ну я думаю, тут такой жести нет, тут высота ниже, но вчера-то вообще был. Да, было жестко. Даже я ел. Потому что багажник закрыться не мог, помогали. Ага. Тут деревья такие прикольные растут. А это уже вот эти возле океана сосны, они совсем, ну, блин, не сосны, елки, как они называются, можжевельники. Совсем другие. Как там температура-то за бортом? Я внутри не чувствую, что там у тебя наружу. Ну так, такой ветерок холодненький. Прям поддувает. Я сейчас остановимся, точно надену этот утеплитель. Ну вот. Прям реально поддувает холод. То есть вот мы вот внутри ехали, да, вот когда только забрали у чувака мотоцикл, там реально было жарко. А сейчас реально так прям прохладно. И Ну вот я тебе про что и сказал. Если мы там будем ехать вдоль первой, если ты почувствуешь, что все, мы поглубже свернем там, так скажем, погреешься чуток. Ну, слушай, у меня там, если что, есть дождевик, я его надену, и тогда вообще мне там никакие ветра не страшны. Да, прям приближаемся уже к океану. Вон лодки повезли, чуваки. Блин, там вот наверху какое-то раньше красивое. Я выставил точку, это вот этот вот парк, и там типа красивый вид на океан. Ну, сейчас посмотрим. Ну да, врут ли люди, да? Если сортира не будет, я один хрен. Сделаю свое грязное дело. А, то есть красиво, некрасиво, короче, дело сделаешь. Терпеть больше не буду, похеру. Доран парк. Блин, тут въезд, небось, еще, сука, платный. Так, тогда давай это самое, нахер нам. Ладно, давай развернемся. Ага. У нас тут перерыв на чаепитие. Вот, чаек в термосе. Все дела. Сейчас попьем, покайфуем. Что где-то здесь должно быть, Лёх. Где-то здесь? Пока не вижу. Пока не вижу, пока нету. Я тоже не вижу.
Я просто сильно разгоняться не буду, я буду так потихоньку. Ну да, А, это я знаю место, это здесь устриц выращивают, вот в этом месте. прикольно. Видишь, вышки в воде стоят, это вот как раз. Устрицы? Устричная ферма. Вот заправка справа. Ага, давай. Заедем. Хоть зальюсь нормально. И буду уверен, что у меня полный бак. Ладно, вот все, вдоль океана сейчас похерачим. Да, мы доехали до океана. Тут такой туман и ветер достаточно сильный. Ну, люди там гуляют. Ну, на пляжике он там загорает, тусуется. Правда, что тут загорать, реально холодно. Жалко, что туман, а так вообще было бы так красиво. Там такие камни, скалы. А, нет, здесь одна из самых красивых береговых линий здесь. Очень красиво. Ну, Биг Сюр, конечно, пока красивее, мне кажется, но здесь красиво. Мы еще не проехали, ты увидишь там. Там будет, Хотя ни хера ты не увидишь из-за тумана. Ну да, это, конечно, облом небольшой. Ну посмотрим, может повезет все-таки. Сдует, может, этот туман. Не, ну мы где-нибудь там спустимся, все равно там рядом с берегом-то будет видно. Угу. Ну, зато лишний раз останавливаться не будем. Че, раз ни хрена не видно. Но Это если точно. будет что-то крутое, красивое и классно видно, то, конечно, остановимся. Не, ну мы решим, если будет, ну, как бы, хрена не видно, то можно будет и не вдоль океана, как бы. Да не, такое кино тоже окей, вполне. Отошло от берега на туман. Да, видимость лучше. Осталось найти хороший Заебись, вид. тогда оставаемся на первом хайвее. Самый кайф для мотоциклиста. Такие петляющие дорожки. Вообще. Для автомобилистов это такая хуйня какая-то, где постоянно заносит. О, какая-то птица. Да, тут прям уже виды классные начинаются. Из-за того, что видно стало хотя бы. Бля, мы сейчас по этому серпантину вверх полезем, я чувствую. Кайф. Вот это кайф. Если мы прям на самый верх залезем, это будет классно. Да, я предлагаю, ты там увидишь. Есть, посмотри по сторонам, там наверняка охренительные вьюпоинты должны быть. Ну вот да, я тоже так думаю, что можно остановиться Смотрите, вот. Да, да. Не, я вспомнил эту дорогу, да. Тут сейчас будет такая длинная. Да, конечно, я ж до Форта Росса доезжал. Там обычно раньше еще до всех этих событий в Форте Росс там каждый год был этот какой-то русский фестиваль, там мы на блины ездили, на всякое вот такое вот. А теперь все, да? Да, теперь вроде говорят, что в этом году уже не было. Вау, нифига себе, как круто. Слева. Вот, я ж тебе говорил, а ты все, Биг Сюр, Биг Сюр. Не, это самое... Блин, вот тут можно было остановиться, ну ладно. Мы сейчас еще выше поднимемся. Давай, и там на каком-нибудь вьюпоинте остановимся. Давай, давай. Блин, почему так облака низко над океаном? Прям низко-низко они. Прям как будто туман реально, а не облака. А вот здесь вот можно, давай? Здесь. Или как? Давай. Тут сыкотно так, блядь, что кто-нибудь выскочит. Не ссы. Я уже быстрее тебя заехал. Ну, пойдем, позырим. Что там дают? Эх, красота. Ох, тут прям орел пролетел, я его даже заснял на камеру. Да, я его на камеру заснял. Охренеть. Вид какой классный. Вообще кайф. Вот эта дорога, это один из рекомендованных маршрутов, кстати, по Америке. Если почитать путеводители, то часто пишут, что вот по US-1 стоит прокатиться. Это как раз US-1. Давай чуть поднавалим. Ну, Гарик там догонит, ничего страшного. А я зато покайфую. Форт Росс.
налево. Игорь нам расскажет. Так, former Russian settlement, Early California Ranch and Кашая территория. Угу. А вот и Игорь. Self-pay instruction. Типа сами должны заплатить. Самообслуживание. Куда мы приехали, Игорь? Форт Росс, пойдем посмотрим. Там, по-моему, вход. Форт Росс, пойдем смотреть. Вот они, постройки форта Росс. Еще не дошли. Нет, не дошли? Ну, Игорь, расскажи, что за тема здесь с фортом Росс? А здесь какие-то, ну, наши чуваки, которые приехали осваивать побережье Калифорнии, приплыли, тут жили индейцы-алеуты, они там с ними начали Шпили-вили. ну, торговые Тили-тили. отношения, да, типа товар, деньги, товар. Ага. Вот. Ну и как-то вот построился этот форт. И сейчас посмотрим, что там будет такое. А в каких годах все это происходило? Блин, надо посмотреть, я не помню. Вон, видишь, написано форт. Вот сейчас мы к форту подойдем как раз. Леха, мало того, что там все будет по-русски. Да ладно. Да. Ну, И там все будет написано, что за тема, кто конечно. когда приплыл, что с кем телевили делал. С кем телевили, да. Да. Все будет. Потом все сказали, референдум и форт русский. Да? Выдали паспорта, все дела. Ну да. И все. По налаженной схеме, так сказать, действовали. Уже давно, я же тебе говорю, все новое, это хорошо забытое старое. Стопудово. Вот он, форт Росс. Такие башенки тут, забор, домики. Сейчас пойдем найдем вход. Там прям внутрь можно зайти? Да, мы заходили, но сейчас посмотрим, открыт или нет. Я там был 2 раза внутри, там пушки стоят. Ого. Да, вот, туда, видишь, заход есть. О, круто. Блин, такой здоровый эвкалипт. А подойди к нему рядом, чтобы понятно было, насколько он здоровый. То есть идет вот взрослый мужчина средних лет и просто пропал в нем, в этом эвкалипте. Раз такой, и все, и нету. И нету взрослого мужчины средних лет. Да вообще, такое здоровое дерево. Обалдеть. Такой эвкалипт здоровый. Так, ну, в общем, форт Росс обломался. Мы посмотрели на него только со стороны. Он закрыт. Ну, а если закрыт, зачем нам платить? За что? Не за что. Okay, gentlemen, Он берет и убегает. there you go. Да, вот такие вот такой вот. The two studs of America. Nice. No, we are in Fort Ross. This is a Russian place. I know. And we are Russians. Yeah, I know. I already know. I've been coming here for 40 years, Oh, really? so I know when the Russian people come here. Are You know? local or you're from somewhere? A volunteer. Волонтер. Yeah, but today I'm here with my daughter. They just closed like 30 minutes ago. А, Игорь говорит, что вот этот эвкалипт посадил генерал-губернатор Да. форта Росс. Хера себе, они их с Аляски сюда привезли. Кого? Ну вот, Native Alaskans brought to Fort Ross by Russian American Company. Они их сюда привезли... Их кого? Ну, эскимосов с Аляски. Эскимосков с Аляски? Да, Native Alaskans это эскимосы с Аляски. Они их привезли сюда, чтобы они охотились на морских этих самых котиков. И деревня, рабочая сила для колонии, которая вот здесь вот они организовали. И все это происходило в 1828 году, что Да, ли? вся эта вот Движуха. началась. Вся движня началась. Круто. Ну, пойдем до берега дойдем. Пойдем, да, посмотрим. Прикинь, с Аляски чуваков сюда прифигачили. Чуваков там сняли просто с насиженных Из мест. этого из чума взяли, там достали всё. эскимоса. Давайте, пацаны. Идите хоть погрейтесь в Калифорнии, у вас тут на Аляске снег. Типа в солнечный штат едете, пацаны. Тут херакс, ветра на берегу. Да, и охотиться на этих тюленей. На тюленей. Подошли к обрыву. Прям сам камень, прям. Куда они приплыли, меня интересует. Вот куда? Не знаю, куда-то приплыли, где-то, наверное, туда пришвартовались, да. Сюда. Тут еще пеликаны летали, жалко только вот мы провафлили, и я не успел заснять это дело. Круто! Пойдем посмотрим на бухту. Я однажды такого пеликана воздушным змеем поймал.
Серьезно? А мы запускали на берегу, где дофига этих пеликанов, там целая стая огромная. Они сидели, и мы стали с дочкой запускать змея. И поймали. Он летел, и, короче, попал в этого, ну, нитка натянута, даже не видно леска, он в нее попал, запутался. Блин, И бедолага. все, да? Не все, но порезал себе крыло, короче. Ай-яй-яй. Да, вот скорее всего сюда они и приплыли, в эту Да, бухточку. вот здесь, вот, видишь. Здесь камней нет, здесь вот песок. Да, нормально приплыли. Вон там пеликаны. Их на камеру не видно, скорее всего, будет. Но глазом я вижу, вон там пеликаны. Чуваки рыбу ловят какую-то, смотри. Да. Ну все. Йохо. Решили покушать. Значит, мы тут поняли, что мы провафлили кое в чем. Сейчас 5 часов 43 минуты. Значит, наш отель находится отсюда в 4 часах, что-то там, 15 минутах езды. Ну, плюс еще час-полтора на то, чтобы туда-сюда, значит, отдохнуть, пописать там, кофе попить, там, перерывчики. И в итоге мы доедем в отель, походу, сегодня в 11:30, в 12 ночи. Такие вот приколы. Сейчас мы решили перекусить, подкрепиться и дальше на задних, прям вот на заднем валить, короче, в отель. А, ты прям слайсами так Ну порежешь? так удобнее. А, Все хавать зубами этот кусок мяса. я думал, ты просто пополам стейк. Ой, Размером. И ну так как эти Как две собаки, да. две собаки, да, вот так вот разделил просто его. Нахрен. Бургеры. Бургеры, шмургеры. И у нас еще один стакан на двоих всего. Вот. Ну, забыл. И на заправке забыл взять стаканы. Хумусы я еще взял, Леха. Хумус взял. И гуакамоле вообще пипец. Блин, ни форт нормально не посмотрели. И в отель фиг знает во сколько приедем. Вот такие мы красавцы. Raise our hands up higher, higher, higher. We raise our hands up to the sky, higher, higher. Ну и смотри, вот там же вот были облака, ничего видно не было. А теперь облака рассосались немного. Да, то есть сейчас это посмотри, был, вот. это был план. Вот тут прям вообще Вот это картинка. вообще заебись Прям. просто. Прям открытка. Ну вот, Леха едет на мотике, а я за ним на машине у него. На хвосте. Да, типа он такой, это самое, бодрячок, а я как старперчик на машине. Ты как настоящий американец. Настоящий американец, да, стопудово. Блин, все-таки вообще виды просто. У-ху. Охренительные. Ну вот Леха погнал на мотике. Мне в повороты так резко входить не прикольно, потому что, блин, на тачке-то ее кренит. Догоняем, пытаемся догнать Леху, но по таким серпантинам это сделать сложно. У машины преимущество на хайвее, а по серпантину, конечно, блин, на мотоцикле прикольнее. Будет неприятно, если птичка покакает на визор мотоциклисту. Но это, блин, надо быть очень удачливым мотоциклистом, чтобы словить себе на визор птичий помет, блин. Я не знаю насчет птички, а у меня лобовуха вся, я мошек понасбивал. У меня в мошках таких Немножко, тык-тык-тык-тык. да, есть такая история. Сейчас, наверное, тоже они на визор налипают. Угу. Ну, не сегодня. Сейчас у меня все чисто. Все зашибись. Ну, у меня есть дворники, я дворничками могу поработать. Ну да. Блин, тут такой красивый серпантин, на самом деле. Лех, я понял, это вот этот весь подъем, нам надо обратно теперь спуститься. Вот-вот. Я тоже это понял, когда на карту посмотрел. Ну, смотри, как океан впереди бьется, вообще зашибись Да, просто. смотри, зеленый, повезло. Зеленый, да, валим. Ты успел, все нормально? Успел. Ну классно, хоть не пришлось тут стоять. Ух, какие скалы из моря торчат. А там смотри, вот туман-то есть. Да, опять тот же самый туман. Ага, странно, да? Он в каких-то местах есть, в каких-то его нет. Походу здесь такой рельеф берега, что здесь собираются эти туманы, такое ощущение. А, видимо, да. Вот сейчас чувачки бодрее едут гораздо, чем вот когда мы там ехали. Ага, прям ощутимо бодрее. Тоже, видимо, не хотят
завтра заселяться. Вон там, Наверное, да. вон там птицы. Куча птиц. Такой лес прикольный. Да, это вот как раз лес Редвудов. Это же район Russian River, а здесь как раз вот эти Редвуд лес. Такие высокие деревья. Прикольно. Да, это вот эти вот самые высокие, которые секвойи, это вот как раз Редвуды. То есть они не толстые, но пипец высокие. Причем прикольно так выглядит деревня. В каком-то старом стиле таком. В оригинальном американском стиле. Куча народ что-то тусуется. А что, пятница вечер, что еще делать? Ну да. А мы с тобой себе нашли на пятницу вечер совсем другое офигительное занятие. Я за баранкой, ты за этим. Думаешь, что надо было сразу ехать вот по этой, чтоб... Ну, тогда бы Форт Росс не увидел. Вот и я про что, ты тогда Форт Росс не увидел? И вот эти красивые пейзажики бы не увидел. А так увидел. Сейчас посмотрим, сколько у нас времени в реальности уйдет доехать. Сейчас на хайвей выйдем, и там видно будет. Хотя Google обычно более-менее плюс-минус нормально показывает. За исключением, если в городе, а мы сейчас, в принципе, не в городе. Ну да, по пробкам там могут быть приколы, а тут что, сейчас свободные дороги должны быть. Ну, дороги такие мелкие, здесь такой скоростной режим тоже невысокий. Ну это здесь, это же не хайвей. Я так понимаю, нам да. еще через 7 миль у нас выезд на хайвей случится, и там уже посмотрим. Я даже не представляю, Леха, сколько вьетнамцев надо, чтобы весь этот виноград собрать, а? Ну, очень много. Да, реально очень большое виноградное поле. Интересно, сколько бутылок вина с этого может получиться? Там же к каждому кусту нужно эту трубочку поливательную подвести. Прикинь, вот эту такую хрень от эту организовать, полив. Это же жопа. Ну, кто-то организовывает. Что, справа тоже, кстати, вон виноград растет. Да. Но это все Russian River район. Здесь сезон, есть такая хрень в Америке, называется сезонная виза. То есть это для сезонных рабочих, там вот сезон осенний и весенний. И они приезжают, короче, вот жить на фермах. Например, на виноград. Ну, смотри, слева идет, блин. Мне кажется, там уже, наверное, все-таки не ручной труд, а что там автоматизированный, какой-нибудь комбайн ходит, собирает. Ну да, потому что иначе это рабство бы просто не отменили. Плантация. Поверните Плантация налево. реально только такая, виноградная. Да, нам налево, кстати. Знаешь, такой вопрос. Чувак, а сколько у тебя кустов винограда? Поверните налево. Хер его знает. Плюс-минус бесконечное количество. Точно 101-й? Да, я вот вижу, прямо на карте было. Я просто... да, вот же написано. Короче, под мостом нам налево надо. Все, съезжаем на 101-й хайвей. И сейчас будем валить на заднем. Сейчас нам Гарик продемонстрирует преимущество автомобиля перед мотоциклом на хайвеях. Да? Да, конечно, вообще. Ну все, сейчас как фигакнем вперед. Хера себе. Ну это ты, конечно, пипец вдарил. Но я сейчас догоню. Ну, я сейчас на круиз-контроль вообще перейду и все. Вот я и думаю, хорошо я не поехал с тобой на мотоцикле. Пересрался бы? Да, конечно, нахрен. Новичок, который до этого никогда не гонял, блин, в трехдневную такую эту самую, не. И тут такой сел там пассажиром, да, водитель руки вот так вот отпускает такой. Ой, ветер как сбивает, ни хрена себе. Cause you can't seem to read between the lines. You look for the heat and you are on the cold. 100 degrees ain't no problem at all. You ready to die for the things that you strive for. But when it's too much for you to carry alone, you sink like ain't nobody. Фигачим по 101-му хайвею, направление Орегона. Съехали с первого хайвея, который вдоль океана, потому что там пипец очень медленно идет. Вид, конечно, красивый, там всякие стаи пеликанов, океан.
но мы тогда вообще приедем пипец. Ты там рассказываешь на камеру, да? Да, рассказываю про то, куда мы едем, откуда мы едем, зачем мы туда едем. Ну да, короче, такая, да, легкая вводная. Мотобратишки такие на Харлеях. Че, роудглайды, да? Круто. Прикольно. Небольшая остановочка на попить кофе, снять линзы некоторым, очки надеть. Пипец, Леха, 40 завтра, 39,4 по Цельсию будет. Нифига себе, почти 40 градусов. Ну, Короче, я-то буду в кондее ехать внутри, а ты, а я как во Вьетнаме, нормально. ну, как хот-дог будешь, короче, такой, на Ну, мотоцикле. я во Вьетнаме так и езжу. 40 градусов, как нефиг делать. Но 40, конечно, жарковато, особенно здесь влажность другая. Такая тут деревенская заправочка. Чуваки тут местные. Уикендом за пивком запасаются. На заправке? А больше негде, да? Вот стопудово тут есть где-то Walmart. Здесь? Такой деревне? 100%. Ты чё? 100%. Мы вот проезжали, там Safeway был. Наверное, скорее всего, нет. Отдохнули немножечко. Попили кофейку. Ну чё? Let's go! Херачим дальше вперед. Только вперед! In how many ways can I tell you how much I want you? In how many ways can I show you how much I love you? I try and I try and I try, but you just walk on by. Что, попробуем догнать Алексея? Да, я прям за тобой еду на соседней полосе. Да, давай спокойно, за нами нет никого, вот. Этих чуть-чуть отпустим вперед, и так нормально. Я как раз тебя еще даже на камеру снимаю, так что можешь повыеживаться. Правильно, не надо. Вот так вот. Да, правильно, не надо выеживаться, Леха. Леха решил сегодня не выеживаться, сказал, будет завтра выеживаться. Вот как ты выеживался тогда? Обогнал 3 машины, блин, еще стоя. Так вот. Да. Так вот. Или вот так вот. Вообще, да, вот. А можешь еще одной рукой пиво пить на ходу? Могу, еще по***ь могу. Да ты че Это вообще вообще? выше пилотаж. Выше пилотаж. Окей, а сегодня мы пока просто Видишь, тренировка. вот так вот. Без проблем можно ехать, на самом деле телом просто подруливаешь. Зашибись. Все. Не будем пугать наших зрителей сегодня. Заготовим это все на завтра. Кстати, холмики вот эти все видны на закатном солнце. Вот эти вот. Что красиво? Холмики красиво видны на закате. Подсвечены классно. Ну видишь, тут тоже есть свои прелести, не все вдоль океана гонять. Не, вообще вот эта дорога тоже одна из рекомендованных маршрутов считается. Ну По вот. этому хайвею проехать вот примерно туда, куда мы сейчас едем ночевать. Вот. Там она подальше будет еще красивее. Я просто Зашибись. ревью всякие читал. Дальше, подальше уже, может, там будет темно, но посмотрим. Ну сколько сейчас? 8:28. А во сколько у нас закат сегодня предполагается? Я смотрю, солнце уже не видно, то есть оно где-то за холмами там. То есть я думаю, через полчасика Уже все, да? сумерки будут. Да. То есть мы пару часов будем фигачить уже в темноте. Ну не пару, я думаю, 1,5 часа мы будем, да, уже в таком. Да пару. Вот смотри, сейчас нам ехать еще 2 часа 18 минут типа. Соответственно, сейчас минут через 15-20 сядет. Ну да, может быть 1,5 часа. Красиво идем. Да, мне вообще нравится, идем спокойно. Ты на круиз-контроле, я на круиз-контроле. Ага. Без напряга. То вот на этом первом, там хоть и красиво, но там, блин, постоянно влево-вправо, влево-вправо, влево-вправо. А я еще не закрепил что-то там в багажнике. У меня постоянно что-то туда-сюда бьется. Я вот сейчас вроде закрепил, ничего не бьется. Понятно. Приятно тут, конечно, ехать по этому хайвею. Да, мне тоже нравится. Такой едешь такой на закате. Красота. И не холодно, и не жарко еще. Тоже классно. А, так у тебя там нормальная температура сейчас?
У меня вообще кайф сейчас просто. За счет ветровика не дует, при этом не жарко. Ну я вижу, это самое, деревья и трава вообще не колышется, то есть ветра нету. Да. То есть весь ветер это набегающий поток воздуха, вот, который, то, что мы едем. Да, его вот этими холмами задержало, которые мы переехали, так что вот. Не, в общем, все правильно, Леха, не зря мы назад возвращались. Да. Так, я тут круиз-контроль немножко подотключил, если что. Тут какие-то виляния пошли. Смотри, там наверху что-то есть, там флаг американский, все дела на горе. И экскаватор херачит. Прям предупреждают, спидлимит 55, говорят. А потому что здесь зона ремонтная, а в ремонтной зоне там штраф еще больше. Я где-то читал, что в 2 раза больше штраф. Типа X2. Вот, что-то. Она конец этой зоны. Road work ahead, то есть это только начало. Наоборот, начало. Я думаю, здесь так же, как и там же, рабочих никаких нету ни хера. Ну да, а зона осталась. То есть солнце садится, сейчас будет темно. И мы заезжаем в какую-то такую лесистую зону. То есть сейчас будем привет оленям передавать, я чувствую. Вот. Передо мной еще чуваки едут, я надеюсь. Если что, они передадут привет, а мы уже за ними сзади. Ну, стрёмно будет, конечно, ехать, если олени действительно здесь есть. А здесь, скорее всего, есть олени. Есть там, если знак есть, значит все плохо. Ну, я знак что-то давно не видел, но такая местность. Тут, блин, олени, мне кажется, вообще везде. Но это местность, вот этот вот рейдинг, Ред Блав, здесь охотятся на оленей. Так вообще, конечно, достаточно бодро мы по лесу фигачим. То есть там типа 70 миль в час, это там сколько? 120 где-то, да, километров в час? Не, ну а что, хорошо, нам так и надо, чтобы мы туда хоть сегодня приехали, а не завтра. Это да. Вообще этот участок для покатушек на мотоцикле прямо вообще реально кайф. Такие плавные повороты влево-вправо. Даже для меня, мне прям такой, так заходишь, такой долгий заходишь в поворот. Причем кайф еще в том, что на дороге машин мало, вообще дорога не загружена ни хрена. Да, кайфово. Да. Ну столько оленей было, блин, вообще жалко не засняли. Жопа. 50 там оленей типа. Вообще никогда не видел столько. Вот они, видимо, из этого леса просто слева выходят ночью. Ну да, и траву эту жрут. Да. Вон они, или не, нет, это кусты. А здесь, наверное, все-таки еще либо отстрел не разрешен в этом месте, либо... сезон оленей осенью. Сейчас, значит, их... я думаю, скорее всего, может быть, даже здесь не разрешен. У меня, например, не разрешен. Там ни оленей, никого вообще. Поэтому они спокойны с людьми рядом. Ну, я у тебя сегодня с утра фазана видел. Ой, не фазана, индюка дикого. Такой спокойно там гуляет. Да. Прям рядом с Это еще мало их. Обычно их там сразу десяток таких ходит. Тык-тык-тык. Вот о чем это говорит? О том, что экология здесь хорошая на самом деле. Хорошая. То есть, если бы здесь все засрано было, никаких бы диких животных вот так вот мы бы просто близко не увидели. Экология очень хорошая. А после Москвы сюда, когда приехал, блин, тут просто воздух настолько чистейший. Я там спал вообще, засыпал вообще просто супер. Высыпался. Башка здесь ни разу не болела за 10 лет, кроме когда как перепью. А в Москву я реально приезжаю, у меня даже Маша приезжает, он сказал, что здесь за воздух? Блин, слушай, там медведи. Нет, это не медведи. Нет? Это коровы. А я уж думал, на дорогу медведь вышел, я так смотрю, блин, чтоб мне то самое. Уже там потянулся, да, за средством защиты. Да нет, чтоб машиной в него не въехать. Блин, мошки, конечно, да, прям бьются об лобовое, об ветровое стекло. Да. А у тебя в шлеме не залепляют эту самую? Ну, мало, они не долетают, они собираются на лобовом стекле мотоцикла. Ну тогда хорошо.
на визор шлема очень мало долетает. Ох, я подупарился сейчас по этим ночным серпантинам фигачить. Причем так, скорость-то была там 70 в час. То есть, ну так, как бы, весело. Так, а где Гарик? О, во Гарик, привет. Кофе надо взять. Сейчас, короче, кофе себе возьму. Ну и вот тут вот на скамеечке, вот на такой вот, на заправке сижу, попью кофе, сейчас Игорь подойдет, он чай хотел попить. Мотик там вот припаркован, видно. Нам осталось всего час ехать на самом деле. Скоро доедем уже. Вон Игорь тут чаек себе замутил, взял себе фисташек. Финальная остановка перед нашим заселением. Мотел. Да. Мы такой приезжаем, помнишь, как в этом от заката до рассвета такой мотел. Ну, если там будет границе Сальма с- Хайек, я не против. На границе с Орегоном. В Америке на заправках всегда есть такие штуки, чтобы протереть лобовое стекло. Такая вот хрень с мыльным раствором. Есть мыльный раствор там? Ну, вроде есть, да. И, соответственно, можно пойти и спокойно помыть стекло машины, а в данном случае стекло мотоцикла от всех этих мелких гадов, которые были умерщвлены лобовухой. Фара, конечно, тоже, да, по-моему. Почему нет? У машины только стекло, оно более ровное. И вот этим вот резиновой херовиной гораздо прикольнее все это смывается. Здесь, конечно, мне чуть более геморройно это будет даваться. Ну, короче, так себе получилось. Видишь, стекло изогнутое все. Хреново это все. Не выходит? А ты сначала мягенькой ты сделал? Сделал. Ну откуда там вот эти все мыло? Что взял, чтобы салфеточкой А натереть? где салфетка? А там еще и салфетки есть халявные? Где? Вот так вот раз, О, класс. и натираешь салфеткой. Все. Ну не натираешь уж, но вытереть, протереть можно, да, классно. Я не знал, что там салфетки есть. Все, ништяк, вообще, класс, огонь. Почистил. Ура. Ехать там осталось 57 миль. Давай сейчас спокойненько так более-менее поедем, пожалуйста. Давай, давай. Я что-то это подзадолбался, если честно, фигачить по этим серпантинам с какими-то сумасшедшими скоростями в ночи. Поехали дальше. Стеклышко чистое стало, классно. Так вот тебе лучше видно, когда дальним все освещаю, или тебе Да не мне видно? и так было нормально видно. И так хорошо, и сяк хорошо. Так, мы подъезжаем уже к нашему городку, куда мы прицелились, в отель. Что там, если будет джакузи, пойдешь в джакузи, Игорь? Ну да, я хочу хоть пыль дорожную-то смыть с себя. Возьму бутылочку холодненького и туда в джакузи прыгну. Понятно. Я люблю после дороги, знаешь, как пиздец, так освежает, хорошо. А, не доехали, думаешь, чутка? Ага. Да, следующий, давай. На развороте сейчас. О, я задним ходом. О, до Шила тут вообще пешком можно прогуляться, слышь? Вообще огонь. За пивком прогуляться можно, классно. Главное, чтобы не было какой фигни, знаешь, типа округ, сухой округ. И все, типа здесь Сейчас в такое время уже не будет ни хера. что не будет. Заправки ты что-то можешь купить. Вы прибыли к месту назначения. Короче, Лех, Фортуна называется. Welcome to Fortuna написано вот здесь вот, например. А, все, еду к тебе. Где ты Welcome to Fortuna? Называется The Redwood River Walk, вообще-то, если что. Да? Да, Отель так называется? да, Redwood River Walk вообще называется отель. Вот, The Redwood, вон он, Fortuna River Walk, вот, прям сзади вот висит такой плакат здоровый. Не, ну выглядит прилично отель. Да. По крайней мере. Зачекинимся и поставим. Ну, я там тебе не нужен для чекина, так что давай. Ты не нужен, да. Иди вырубай нам номера. Номер, вернее. Ага.
8. У нас 210, да? О, ну нормально, прям на нашу технику дверка выходит, можно сказать. А карточку уже все, да? Нормальный номер. Как всегда, все темно. Йоу, доехали. Сейчас откроем пиваса. И перед сном. Да, буль-буль-буль, потом в ванну и спать. А, ну еще маршрут на завтра надо посмотреть, куда мы едем вообще. Что завтра не глянем? За завтрак? Конечно. Ну, вискарь можно какой-нибудь где-то прикупить. Настоящий американский. На заправке в 11:30. Да. Такой, знаешь, Типа настоящий- до Удальцова сгонять. настоящий американский аж за целых 9 баксов. Типа того, Джим Бим какой-нибудь. О, да. О. Все. Путешествуем с кулером. Там лед был. Тахаш, по-моему, да, он у нас. Да, мы на Тах его купили. Там вот даже медведь нарисован. Ну, давай, доехали. О, доехали. Ура. В 11:30 доехали. Обед. Нам нужно пить. Все, сейчас пиво попьем и будем спать. На этом эта серия заканчивается. Поставьте лайк. Всем пока-пока. До новых встреч. Да.